Одеяльник завернула. Все поулетало. Груша скоро зацветет. Да, в этом году Пасха. Ну вот, показываю нашу хатку красотенную. Такая огромная стала. Трамвайчик наш. С утра было более-менее, сейчас такой ветер разыгрался. Ужас, гляньте, что делается. Кучки, кучки. Кучки. Ну, наверное, все на сегодня. Хороший. Потому что прям вообще вам работать не даст этот ветер. Ой! А вчера были такие тучи. Ага, снег утром, а вечером такое было небо. Сейчас я покажу, какое было небо. Вон мой тятя впереди. А я включила мобильный. Сейчас хочу снять небо. Сады цветут, как всегда. Похолодало. Вот такое небо у нас вечернее. Мы ходили за продуктами. Ой, прям страшно аж. Какое небо черное. Так, надо прекращать снимать. А то Андрей будет злиться. Вот такой дом у нас интересный. Он обвит каким-то плющом. Даже не знаю, как он называется, но сколько лет. Это такое, как непонятно что, но интересно. Все, идем на свою улицу. Там вдалеке береза. Когда она меняется от времен года, какая она шикарная. Тимоха Лёси меня ждет, даже молчит, даже не бухтит. А сегодня у нас на ужин вот такая красотень. Вот любимый мой пришел с работы. Прям получилось невероятно вкусный рис. Получилось ризотто в мультиварке. Кисель мой остыл. Вот такая куча салата. И все. Так что нам приятного аппетита. И кто с нами, то всем приятного аппетита. Будем кушать. Фух. Ну все, я уселась, наелась. Хочу сказать, что звонил сынок, попросил маму готовить. Раньше я делала для него и для его девочки видео, отсылала просто через Viber или WhatsApp. Вот. А он говорит: мама, какая разница, ты все равно завела свой канал. Ну и делай там рецепты. Так что теперь придется делать еще рецепты для моих студентов. Я для них готовила сегодня паштет. Кому интересно, смотрите, я выложу отдельно видео. Наверное, сделаю отдельный плейлист. Рецепты для студентов по-богатому. Потому что ребята мои любят покушать.
Они не питаются фастфудами, а кушают здоровую пищу. Тем более, почему бы сейчас этим не заняться? Все равно сидят дома. Карантин везде. И в России, и в Украине, и по всему земному шарику. Очень страшная эта штука. И, Господи, дай нам Бог терпения, здоровья, и чтобы каждую семью это горе миновало. Не дай Боже. Поэтому берегите себя, своих близких, особенно людей старшего возраста, мам, пап, чтобы в семье был мир и покой. И никакого коронавируса. Я сегодня немножко подустала. Ветер, сильный ветер, прям такой ураган у нас. Я не знаю, такого еще не было. Завтра интересно, как будет. Потому что прям всегда пятница мистическая перед Пасхой. Ну, что еще хочу сказать. Пришел мой Яхонтовый с работы. Сегодня он не в настроении, не веселит меня. Где-то сильно потянул руку, поэтому еле доехал. Пришлось уколоть ему обезболивающее. Вот он сейчас поужинал, отдыхать пошел. Наверное, сейчас переберу всякие мази. И еще будем чем-то мазать ему руку. Вот. Ну, что еще? Спасибо вам, что вы у меня есть. Спасибо вам, что смотрите меня. Канал мой маленький, но уже канал. Зрители мои маленькие, но уже подписчики мои. И я вас всех люблю с большой буквы. Оставайтесь со мной. Ваша Стуба Зазноба. Обнимаю вас. Целую вас. Берегите себя. Ваша Наташа.